Когда маленькая лодка подплывает вплотную к гигантскому круизному лайнеру, это выглядит как сцена из пиратского кино. Но вместо захвата корабля, эти мужчины действуют куда хитрее. Они фиксируются рядом с судном и начинают забрасывать товары прямо на палубу. Они делают это уже много лет, поэтому почти никогда не промахиваются. На первый взгляд кажется, будто вещи просто раздают, но на самом деле это не подарки. Это особый египетский способ заработка, который существует уже не одно поколение. За каждый предмет продавцы выкрикивают цену снизу. Если пассажиру что-то понравилось, он бросает деньги обратно вниз. Купюры ловят при помощи ткани, и за один день такие торговцы могут заработать больше, чем многие за несколько недель.